Сегодня день начался с того, что я поехал дообследовать сушку Bosch с ошибкой E90. Кто не видел предыдущее видео, можете посмотреть и понять суть. Датчик влажности, тен и термостат в порядке, поэтому ждем новый модуль и едем на вторую заявку. Запрос от клиента звучал так. У стиральной машины Electrolux на 10 кг загрузки что-то трещит при работе насоса акваспрея. Нужно приехать почистить или поменять насос. Машинке ровно 1 год. Перед разборкой ставлю машинку на тест. Никакого постороннего звука в работе я не услышал. Через фильтр к крыльчаткам насоса акваспрея не подобраться, поэтому пришлось выдвигать колонну и снимать сушку. Дальше снимаю верхнюю крышку, модуль индикации, откручиваю, убираю переднюю часть корпуса. И только после всех этих манипуляций я получил доступ к насосам для циркуляции воды. Здесь их, кстати, аж 2. Снимаю оба насоса и осматриваю улитки. Ничего нет. Наверное, мусор, который цеплял крыльчатку, вымыло в канализацию. Собираю машинку в обратной последовательности. Убираю рабочее место, задвигаю колонну в шкаф, все проверяю и еду на последнюю заявку. И здесь 5-летняя стиральная машина LG не сливает воду. Удаляю воду с барабана, сливаю ее остатки через фильтр. В фильтре ничего не оказалось, поэтому кладу ее на бок и снимаю насос. Крыльчатка насоса закоксована известью. Насос у меня в наличии, поэтому ремонт я делаю сразу. Убираюсь после себя и ставлю машинку на тест. Машинка работает. И по традиции приглашаю тебя на свой YouTube канал. Ссылка в описании. Пока.